Під час роботи в 2006-2007 році робочою групою була напрацьована проект концепції з питань патріотичного виховання громадян України. Що у нас ось була така. Значить, робота по цьому документу, і він приймав також участь, коли була прийнята наприкінці жовтня 2009 року. всеукраїнська концепція питання спитання патріотичного виховання громадян України. Так було там декілька концепцій: міністерство сім'ї, молоді та спорту, міністерство освіти, міністерство оборони була концепція. Також прийняти було кабінету міністрів загальну концепцію. Ось ще хотів би я додати наступне, що в нас існує і на даний час проект програми про співпрацю між навчальними закладами Міністерства освіти і науки, воєнними формуваннями. Воєнними формуваннями з питань патріотичного виховання молоді у нас передбачено декілька таких знакових заходів по цій програмі, але ж одним із них у нас є проект. Побудови в місті Бердянську всеукраїнського воєнно-спортивного центру з питань патріотичного виховання молоді юний патріот. І зараз це у нас питання, воно обговорюється по профільним міністерствам. Ось і серед військових. Ми вже другий рік поспіль працюємо по школах не тільки Києва, а й України. Проводимо уроки мужності. На день захисника вітчизни, на 9 травня, на 28 травня. День прикордонника. Ось під цей час цих років мужності ми також співпрацюємо з пошуковцями України. с другими формированиями министерства, с надзвучайных ситуаций, также с прикордонниками министерства внутренних справ. Что касается России. Вчера российское правительство утвердило программу патриотического воспитания граждан на 2006-2010 год. Вот. То есть это только программа. Потом... Да, в этом году она уже заканчивается. Теперь, что немаловажно, я приведу вот такой факт. Значит, 28 мая 2007 года Россия разрабатывается закон о патриотическом воспитании. Значит, приглашенный на встречу замминистра обороны России Николай Панков выразил радость, что эту тему все чаще поднимают на самом высоком уровне. Мы выходим наконец-то из эпохи исторического небытия, отметил он, и все больше и больше обретаем свое национальное самосознание. Хочу подчеркнуть это слово, национальное самосознание. Вот. Теперь по поводу Беларуси. Патриотическое воспитание молодежи в Беларуси будет осуществляться по российской модели. То есть тоже у них как бы закона нету и Министерство образования Беларуси предлагает нормативную базу в сфере военно патриотического воспитания учащихся и молодежи и этот вопрос будет обсуждаться в парламенте при рассмотрении кодекса об образовании Теперь Молдава. Молдова. Два министерства разрабатывают план действий в области военно-патриотического воспитания. Министерство обороны Молдовы совместно с Министерством просвещения молодежи разрабатывают план действий в области военно-патриотического воспитания молодежи. Решение было принято в заседании коллеги Минобороны, в котором участвовали ответственные работники различных государственных уровней. Тоже нету. Вот. Теперь по поводу Казахстана. Опять же, может быть, у меня данные устаревшие, но искал я очень, кроп... искал очень кропотливо, ничего не нашел. Вот. Указ Президента Республики Казахстан, 10 октября 2006 года. Утвердить предлагаем госпрограмму патриотического воспитания Республики Казахстана 2006-2008 год. Опять же, программа. Теперь Узбекистан. Очень интересно. Особенности военно-патриотического воспитания в Узбекистане. Все военно-патриотические клубы, спортивные кружки, в том числе и те, где изучаются спортивные единоборства боевого искусства, взяты службы национальной безопасности на контроль. В данной службе имеются списки всех посещающих эти кружки, а также характеристики на каждого члена. Руководители клубов, кружков дают расписки о лояльности их подчиненных действиям власти. Ответственность за выполнение данной функции возложена на Совет национальной безопасности. Вот. Ну, дальше всех пошли Соединенные Штаты. Вот. В настоящее время в целях повышения популярности военной службы среди гражданского населения США демонстрации э, высокого уровня боеготовности своих вооруженных сил формирования позитивного отношения к проводимому Вашингтону в военном компании США активно используются индустрии компьютерных и видеоигр. Вот. То есть... Да, современный способ, но это говорит все о том, что действительно эта тема, она очень актуальна, злободневна, но по большому счету к закону о патриотическом воспитании молодежи и граждан вплотную никто так и не подошел. То есть есть какие-то разработки.